Наконец, камин-палисадник полностью доделан. Нам прислали ура-ура фотографию. Ведь делали мы плитку для этого камина в течение 1,5 лет в 3 этапа. Вначале был просто заказ на облицовку маленького-маленького камина, чтобы было все такое кружевное, нежное. Потом решили поднять еще на 1 метр, а потом уже сделали верхушку, которую вообще не планировали. И за это время мы уже так сдружились с заказчиками, столько хохотались и смеялись, что настроение было, конечно, просто отличное, несмотря на все сложности. Камин в результате получился нежным, воздушным и, несмотря на такое нестандартное достаточно расположение, выглядит просто замечательно. Как нам написал заказчик, реально красиво получилось.